зашли, конечно, с тумана, и мы приняли вдвоем бой, держали километр обороны. Выполнил боевые завдания, все, э, все выходили живы и здоровы. Потерь никогда не было. Уже знаю, что будет завтра и чем может закончиться сегодня. Спасибо. Полтавщина. Начало полномасштабного в 22 году пошел опять же добровольцем, был на Авдеевке, потом уволился по причине у совершеннолетних детей. Побыл больше года, уволился, потом опять пришел, побыл дома, отдохнул, опять пришел. Ну, как-то оно уже втянуло. На гражданке себя не мог реализовать, на гражданке был частным предпринимателем. Единомышленников там мало, поэтому как-то уже комфортнее привык. Знаешь уже свое место, в своей тарелке. Уже знаю, что будет завтра, и чем может закончиться сегодня. Я был в противотанковом взводе, я не был. И мы были вдвоем в секрете, сидели. Наша задача была выслеживать цель и отрабатывать. Это тоже сторона Авдеевки была. Пи*** зашли, конечно, с тумана, и мы приняли вдвоем бой, держали километр обороны. Отбили атаку. Отбили наступ. И под обстрелами выходили и заходили на позицию. Ну, все живы, все здоровы. Я получил звание еще до срочки младшего сержанта. И до сих пор нахожусь в таком же звании младшего сержанта. Опыт уже есть. С людьми работаю постоянно, к каждому нахожу подход, то есть все люди, те, которые у меня находятся в подчинении, я ко всем отношусь с пониманием и взаимоотдачей. Я с ними наравне, я себя выше не ставлю, вместе с ними выполняю поставленную задачу, даю им пример и также же само требую то же самое от них, что делаю и сам. Если кто-то не умеет в чем-то, в каком-то профиле, ничего на потратим время научим расскажем покажем втянем то есть э, с этим проблем вообще нет те люди те которые у меня были в подчинении я с ними был э, выполнил боевые вызов доня все э, все выходили живы и здоровы потерь никогда не было я уже ориентируюсь а есть какой-то уже опыт все равно и он мне помогает ну и соответственно тоже какая-то чуйка срабатывает в этом плане я, я рад, я рад. И я думаю, здесь от меня больше будет пользы, чем на гражданке. Ну, если сравнить людей на гражданке и здесь, э, те, которые уже служат, они становятся как одной семьей, более сплоченные Тут нету выгоды, нету корости. Тут все понятно, четко, ясно и все безвозмездно. Если на гражданке, все в обратную сторону. Я не жалею, что я попал в это подразделение. На гитаре тоже играл. Сейчас нету гитары, правда. Надо гитару где-то надыбать. Конечно, конечно, обязательно сыграю. я конечно, есть, она у нас всех одна, чтобы быстрее закончилась война. И вернулись домой ребята. Хочу себе, конечно, купить трейлер на колесах. И после войны поездить по ребятам, и ни от кого не зависеть, выезжать с ними. Поехал туда, поехал сюда, чтобы всегда была крыша под рукой. И с ними также увидеться, конечно, не смогу, но тем не менее хотелось бы всех увидеть после войны.